Оказания услуги газоснабжения на территории города Никополя. Временная комиссия, которая, которая была создана решением городского совета. Мы сегодня собрались на очередное ее заседание. Я как председатель комиссии предложил собраться по одному вопросу, который на сегодня, именно, вот, именно вот в сегодняшний период, является, на мой взгляд, актуальным. Это вопрос применение тарифов за газоснабжение в зависимости от э, объема потребленного газа в предыдущем году. То есть э, есть механизм, согласно действующего законодательства, по которому розничные потребители, населения э, могут э, пользоваться тарифами э, дифференцированными в зависимости от объема того газа, который они потребили в предыдущем году. Чем меньше газа потребляет человек, тем меньше тариф для него в следующем году применяется. Собственно, и перерасчет делается за прошлый год. Это механизм достаточно, на мой взгляд, нормальный, актуальный тем более при обстановке повышения цен на выносители. Мне хотелось бы, чтобы мы, как члены комиссии, разобрались и с помощью прессы помогли людям узнать вообще об этом механизме, как он работает, все ли там на сегодня конкретно в Никополе правильно делается. Ну и если вдруг неправильно, то попробуйте это исправить. Вы, я так понимаю, вы из заступных начальников, да, По учету поставки жирного газа, да. Ну, расскажите, наверное, чтобы мы у вас хлеб не забирали, сами расскажите из первого рук, как работает этот механизм. Именно механизм перерасчета вас интересует? но ну, ликбез маленький проведите, какие объемы, при каких объемах какие тарифы применяются, какой механизм перерасчета, применения ну, да, здесь сейчас существует три э, тарифа, да, с установкой каждого счетчика применяются три тарифа. Это рубль 089, основная категория первая, объем потребленного природного газа до 2,5 тысяч мм метров кубических. Второй тариф это рубль отравление природного газа годовое ну, от 2,5 до 6 тысяч. И третий тариф это 3,64, но в принципе у нас таких абонентов по Николаевскому управлению не так уж много. и много. Тариф свыше 6 тысяч метров коммерческих. Сейчас идет полный ход, вы знаете, да, годовой перерасчет. Там даже могло озвучить несколько цифр. Значит, в связи, наверное, с такой обстановкой в стране, идет экономия да, природного газа поселениям люди в основном переходят на электрическое отопление, там, пользуют травяное, да, отопление. Но, в принципе, есть, конечно, случаи несанкционированного отбора природного газа. С чем мы и боремся сейчас в Никобрском управлении. Значит, чтобы вы понимали просто цифры, сейчас перерасчет идет с первой цены на вторую, то есть увеличение цены – это так называемая группа риска, которая формируется формирует базы данных Анзолина и стакана система. Никопольского управления и пытается, согласно постанове 22.46, снять у этих абонентов контрольные показания по состоянию на декабрь и январь соответствующего года. То есть перерасчет будет производиться стопроцентно по заявлению абонента при наличии стопроцентного снятия контрольных показаний декабрь декабре и январь. То есть те абоненты, которые нас не пускают, всячески препятствуют работе газового хозяйства, скорее всего, не будут переведены на тариф либо больше, либо меньше, если они нам отказали в доступе для снятия контрольных показаний. Если отказываются в доступе, ну это естественно, мы подразумеваем то, что у человека просто идет изменение самой категории, да, или он там остается во второй цене, просто нам не предоставляют доступ для снятия контрольных показаний, мотивируя тем, что, допустим, там, ну, вот мы конкретно ходили, снимали показания в декабре, мотивирует у меня муж там где-то в командировке или что еще что-то, но это понятно, это приводит к тому, что человек остается либо во второй, либо переходит на высшую категорию. Он просто не хочет этого делать, поэтому не пускает. Это раз. Значит, обеспечить 100% доступ для снятия контрольных показаний. Реорганизация прошла, вы знаете, в управлении в давно уже довольно-таки, да, контролеров сейчас мало. Поэтому мы сейчас для того, чтобы оптимально сработать по годовому перерасчету, и чтобы у нас потом меньше жалоб было и от вас, и от населения, да, мы пытаемся сейчас задействовать технические службы, ходим каждую субботу, реально сейчас идет шестидневка, у контролеров даже бывает и 7 дней. То есть люди работают ну, на убой, так сказать. Поэтому помощь, конечно, от вас, но вообще население, довести до населения, что декабрь, январь месяц, это тот период, который нам нужно снять контрольные показания, чтобы они пускали и не боялись пускать. У каждого есть контролера, у работника газового хозяйства удостоверения, там были случаи обмана, подлога, я уже слышал об этом не раз, неоднократно. То есть просите удостоверения, пускайте. Если мы не видим счетчик, мы не вносим показания как контроль. Они нам потом не дадут основания перевести на вторую, либо на первую цену, вот, в зависимости от объема потребленного те которые реально сэкономили газ и готовы пустить контролера, показать с их стороны какие-то действия необходимы, чтобы они смогли воспользоваться? Значит, смотрите, ну, я еще раз повторяю, 100% сегодня говорю показаний. После того, как в январе вот сейчас снимаются контрольные показания повторно, человек приходит в лабораторный зал Сейчас, если вы в зале там очередь, мы подключаем восьмой кабинет тоже, то есть ГИА, договор перерасчета. Значит, договор заключения однозначно, если мы посрочно договор, то заключаем договор на поставку первого То есть при себе там документы определенно надо иметь, это в телефонном режиме, в принципе, где мы говорим, и показания. А для чего? Для, для чего? Сейчас, для... сейчас. А для, для чего? для чего человеку идти туда? Как? И, чем, и чем это требование регламентируется? Ну, во-первых, я вам просто объясню одно существенный факт о том, что мы сняли показания, непонятно у кого. То есть приходит контролер, снимает показания. Как они? Пустил, ну, вы же послушайте, пожалуйста, пустил абонент. Я не знаю вообще, кто у меня абонент, вообще какой расписался. То есть у нас есть ведомость, это там Пупкин, например. Он расписался в этой ведомости, потом нам утверждают, допустим, абонент, что он там, я не знаю... Это не моя роспись, это бану и тому подобное. Для того, чтобы этого обмана не было, со стороны контролеров, со стороны абонентов. Контроля, приходит абонент, пишет свои рукой, заявление на изменение ценового то есть он фактически подтверждает то, что он согласен, либо не согласен, либо на уменьшение, либо на уверенец. Этот механизм прописан где-то в нормативном документе. Есть постанова 2246. Какой пункт конкретно? Она передо мной, я ее тоже изучал. Подскажите, юристы ну, есть это, у нас. Конкретно то, что он приходит и пишет заявление, а такого нет. Если такие переработки с действием до 1 лютого Это, это ваша обязанность, это в разделе вашей обязанности, где написано, что обязанность оппонента при ваших очередях человек который сделал фактически в нынешних условиях, он сделал вот, ну, может это высоко звучит, высокопарно. На сегодня у нас в стране говорят, нам надо э, серьезно снизить, снизить энергозависимость от э, государства, которое, к сожалению, на сегодня нам, ну, мягко говоря, не совсем дружественно. Об этом говорится еще с мая месяца, дожирать с апреля. Это началось на уровне при проведении коллегии, отдельными там наказами, доручениями, постановами. Об этом всегда говорится. Ставилась задача на 30% снизить потребление газа в этом году. А по факту, я знаю, в декабре я общался с директором теплосети, то ему довели даже меньше, еще меньше лимит. Лимиты, которые предполагают снижение на еще больший процент. Люди, ну, безусловно, каждый в первую очередь спасает свой кошелек, это нормально, то есть экономит э, свои средства. Но параллельно он делает, в общем-то, э, как там говорят, э, медаль за бой, медаль за труд, из одного металла льют. Примерно та же задача. Кто-то воюет, кто-то снижает энергозависимость от э, России путем экономии, кто-то вкладывает деньги в электроотопление, кто-то там мерзнет немножко, кто-то ужимается. Мы вместо того, чтобы сказать спасибо, вы молодцы, простите. Мы вам сами все сделаем. Мы пишем э, письма людям. Вот у меня ответ. Что для здесь прорахунку на смену тарифа вам надо зарубить ксерокопию оплаченных квитанций за грудень, за грудень 14, если все написать заяву на змину. он уже написал, ему ответ дают, надо еще какую-то прийти написать заяву, кабинет номер 5, в котором мы сколько лет подряд с вами говорим о том, что там есть проблема, ну мы вас там ругаемся, все, вы объясняете, что есть объективные какие-то причины, по которым вы не можете эти очереди убрать. Люди приходят в 3 часа утра, занимают очередь, они уже какие-то там 65-е, люди там по несколько дней приходят, вы говорите, мы бы рады изменить эту проблему, но у нас не получается, здесь вы своими руками, вас законодатель нигде ни в одной постанове не просит, чтобы вы привлекали кого-то, приглашали, он на вас возлагает эту ответственность. У вас есть вся информация самостоятельно сделать перерасчет. Вместо этого вы на людей накладываете э, времена неудобоносимые, понимаете? Вы их заставляете делать ксерокопии, приходить туда, Москве, тратить, конечно, тратить ага, день, нет. зачем? А если бы, понимаете, человек обратился к вам за, э, за тем, чтобы воспользоваться правом на уменьшение применяемых к нему тарифов за безоснабжение, вы говорите, надо прийти и по вашему заявлению так и быть? Вам же надо. Вам же, вот я общался с вашими сотрудниками, я говорю, а зачем идти? Ну как, вы же хотите, чтобы? Это ж вам надо, это ж не нам. А если человек вышел за лимит 6 тысяч, прод... вы будете ждать, пока он придет? И если он а, не придет, это... вы не будете применять а, ему это... больше этой тарифы. Александр Анатольевич, может мне? нет ценовую категорию, Анатолий Александрович. Да. Сергеевич, давайте... Давайте сейчас подождите. У нас ну, сейчас критика времени. пошла в сторону управления газового хозяйства, я сейчас объясню. А критика идет постоянно. По поводу нашего движения на нашем центральном управлении. Да? Значит, было принято решение месяц назад разгрузить центральное управление, открыв третий участок, да, и Северный, если я не ошибаюсь. Со стороны вашей вашего управления, у ЖКХ, да, не нашлось никакого взаимопонимания, никакого вообще. То есть сначала вы планировали нас там запустить бесплатно на бесплатной основе, чтобы мы только людей, людям помогали, шли навстречу, чтобы мы разрузили это движение на центральном управлении. Мы пошли навстречу, по четвергам мы начали давать людей. Но а потом вы начали присылать нам договор какой-то на заключение. Какого? Договор на аренду, на еще на что-то. А вы писали? А вы писали да. обращение. Ну, мы пошли вам на встречу, вы нам выставили какие-то условия, мы пошли на вам на встречу. Анатолий Сергеевич. Мы вы начали с вами взаимо наш... взаимо а, как-то сотрудничать. Анатолий Сергеевич. Но вы это со своей стороны просто прервали это и просто. Ответили. Сейчас. Давайте, давайте. Я Владимир. не понимаю, почему Анатолий сейчас Сергеевич. идет критика о том, что людей так много. Потому что у нас сейчас на работе на то управление. Ну, я же вас выслушал. Давайте, может, Анатолий пойдем. Сергеевич. Не, мы слушаем да, вас постоянно. Николаевич, подождите, вы неправильно

вы даже письмо не написали. Нет, просто это да, один да, да. из факторов того, что люди правильно возмущаются. Они приходят в очередя, Вместо того, чтобы приехать на третий участок и на северном, и без очереди прийти в четверг и сделать этот годовой перерасчет. А когда у вас там последнее было... Какой день последний раз работал? Три недели назад. Три работала. недели назад, да. Да. Понимаете? Поэтому мы сейчас говорим ни о чем. Там три недели не работает, вы нам рассказывали, вы прислали нам письмо о том, что надо заключить... Смотрите, основной адресе. вопрос... Анатолий Сергеевич... Основной вопрос, плохо, что вы не можете там организовать без, без очередей работу. Но если даже, если даже... В пятом кабинете у вас у себя организуйте, чтобы не было очереди. Но если вы не можете это сделать по объективным причинам, вы не виноваты в этом, не создавайте дополнительную еще нагрузку там на людей, не создавайте очереди, требуя от людей, которые сэкономили газ, того, чего не написано ни в одной постанове. Придите к нам принесите ксерокопии, напишите заявление, да сделайте перерасчет, у вас все эти данные есть. Если у меня дома нету в ноябре там проплаты, то у меня 18 ноября три предписания мне принесли, у вас есть информация о том, что не было проплаты, текущей просто проплаты не было после снятия счетчика. И вы потом приехали там чуть ли не отрезать, перекрывать, отрезать там. У вас эта информация есть. Я наоборот, я вас хвалю. У вас все четко. У вас информация есть, и ответы вы даете, у вас работают. Там, где хорошо, я говорю, вот так хорошо, нормально. Но только ответы вы даете не, не совсем те. Вы людям предлагаете делать то, что не надо делать. Это дополнительная проблема для людей. Почему я решил собрать э, э, комиссию и вынести этот вопрос? Мы должны с вами договориться, что если есть в законе, требуйте. Если надо пускать для снятия показаний, надо. И мы вместе с вами в один голос скажем, надо, пускайте, люди. Ну, но если не надо людям туда идти, не заставляйте людей это делать. Скажите людям, вот, вот в видите, не говорите, не пишите, что вы должны прийти. Напишите здесь, спасибо вам огромное человеческое, что вы такую гражданскую позицию имеете, что сэкономили этот газ для страны. И мы сами вам все сделаем, не надо ходить. Сделайте это для людей, пожалуйста. Вы понимаете, что сфера должна быть все равно вышена. То есть даже если это проведется все в факт фактического подтверждения у абонента не будет перерасчета. Ну, в любом случае, для абонента, для самого, это есть основа и выгодно прийти в управление газового хозяйства и сделать перерасчет по заявлению, чтобы ему конкретно в огун написали о том, что у него фактически изменен тариф с 1 января 2015 года и о том, что он будет теперь платить. Это есть его просто э, это есть его закон. Он теперь может прийти в любое управление, да, если даже там не поменять ему этот тариф и показать эту книжку, этот перерасчет. Если человек не а, придет, это, том, не сделает перерасчет. Человека. Вы будете к нему в феврале, придете и скажете, ты заплатил в январе, не заплатил ничего. Потому что ты считаешь, что у, у тебя есть переплата, а мы считаем, что у тебя нет переплаты, мы считаем, что ты должник, к нему придут в феврале. Если он со второй цены поменялся на первую, у него сделается автоматический перерасчет, у него будет переплата. Никто в не А зачем вы предлагаете тогда приходить? это ручная сверка, она должна быть раз в год. в год. Если человек не приходит на сверху в течение пяти лет, то это же неправильно. Анатолий, Анатолий Сергеевич, я вам открою секрет. Вот конкретно я не буду, согласно там, закону о захвисте персональных данных, не буду озвучивать адрес и лицевой счет. Вот я говорю и веду речь о конкретном человеке, который написал вам заявление, ему дали вот такой ответ, который я озвучил. Так вот, этот человек в течение 2014 года три раза делал перерасчет. По разным причинам, он там Счетчик при нем он фактически переведется в первую Вы ему все равно предлагаете. Не потому, что он пять лет у вас не был. Он был в течение одного 14 -го года три раза. И в том Если числе он один раз прошел. Если у у него будет контрольное показание, он автоматически переведет в вот Вы извините, пожалуйста, господа, я вас перебью, но э, мы здесь хотим никто услышать немножко. Значит, первый момент, Алексей, извините при всем уже не вам Первое. Мы просили на встречу типовой договор. Нам принесли то, что э, необходимо, я не понимаю, что типовой договор, пункт идет первый, девятый, двенадцатый, двадцать второй. Это что, нам выборку сделали с типовой? <говорит> давайте <говорит> давайте конкретно. Конкрет... <говорит> что? Конкрет... Эту выборку Стоп. сделал я, я когда готовился к заседанию комиссии. Я пытался понять, кто... А, конкретно... меня, Стоп. Да, Стоп. Я, Стоп. меня попросили просто для того, чтобы иметь перед глазами то, что ну. я сам увидел, я его, чтобы не загружать. Я понял, Дмитрий такими... я понял. Значит, конкретно относительно вот этих ваших сфер и всему тому подобное если у вас нет менеджеров которые могут э, разумно организовать и додуматься до, для того чтобы убрать вот те очереди вот э, я вам просто дам обыкновенный такой э, обыкновенное предложение значит ваши э, как они там э, контролеры которые ходят значит у вас Просто-напросто, вот такой бланк маленький, на котором написаны ваши показания там, и который снимает человек показания у себя в квартире, конкретно. Просто-напросто, контролер идет с данными, те, которые есть у вас в компьютере. Понимаешь, о чем я говорю? Приходит туда к человеку, и вот тот человек, который, как вы говорите, непонятный человек, пускает в квартиру, и непонятно, что дает. Это такой, извините за выражение, бред как это непонятный человек пускает в квартиру? Хозяин квартиры, либо члены семьи запускают вашего контролера в квартиру. А Вы хорошо, дослушайте, пожалуйста. Да. Значит, приносят ваши показания. И снизу делают, вписываются показания абонента именно дома. Человек расписывается, что показания снятые в присутствии меня, хозяина, либо члена квартиры. Все. А дальше пусть ваши операторы вот там обрабатывают. А вы в конце года должны человеку прислать на конец года вот такую бумажечку. На конец года у вас вот это то-то, вот это то-то. Если у человека есть разногласия какие-то с его проплатами, он сам придет к вам туда и сделает с вами сверху. Но вы заведомо загоняете туда все население города Никополя. Мы сколько пытаемся на вот этих комиссиях... Мы не прием ⁇ м часть, которая, которая, которая очень до экономила. А туда мы немножко, мы на всех комиссиях пытаемся вас все-таки привести в какое-то ну, понимание, взаимопонимание. Вы не хотите этого понимать. У нас в городе, кроме вас, работает водоканал, работает энергонадзор с таким же количеством абонентов, с, таким же количеством абонентов, с тем же все. Почему-то Почему там проблем нет. Извините меня, господа. Вы... Сейчас говорить о том, что мы не идем вам на встречу. Да столько, сколько мы работаем с Гургазом, ни с одним предприятием города, мы не работаем. И столько, сколько вы создаете проблем э, жителям этого города, никто не создал. А, теперь момент того, что вы говорите, вы нам сказали бесплатно. Извините меня. Подождите, давайте, нет. Давайте, давайте, давайте мы один. Я по работе, я, я прослушал ее речь. Значит, смотрите, получается, вы сейчас разговариваете о каком-то слое населения, это процент очень большой в вашем понимании. Чтобы вы понимали, 1081 абонент переходит с первой на вторую цену, со второй на первую 1707 абонентов. То есть, грубо говоря, даже если 2700 придут абонентов, сделают эту сверху, сделают изменение цены. Нам, нам нужно, у меня операторы в день принимают ну, до 200 абонентов. То есть, если даже 2700 придут, ну, наверное, скорее всего, это 10-12 дней нам нужно, чтобы сделать сверху этим всем. А что же у вас я Почему его? Мы сейчас говорим за изменение ценовой категории или за всех абонентов. Ворота. Так вы этих людей не очень вы... будете принимать. Не очередь. не категорию. У меня принимают мастера, восьмой кабинет. Не очередь. Ну, если они видят объявление, там туда они принимаются, не очереди ценовой категории. Остальные люди идут по своей воле стоят в очереди, делают перерасчет. Да, нет, Но да, это не изменится ценовой категории. Вы сейчас всю очередь мне э, ставите в то, что вся эта очередь стоит по изменению ценовой категории. Это неправда. Я не знаю, почему не стоит. Это ставили... неправда. Подожите, Я вам а говорю, что людям делать нечего. 2700 абонентов да, не изменения цены. Вы хотите второй, сказать, что у, у нас у города. Бездельников и глупых людей, которым делать нечего. Люди они приходят ну, раз раз с вами посидеть люди, для... люди идут, делают сверху ручную сверху, вне зависимости от того, меняется у них цена или нет. Потому что, что вы закрытие объема потребленного природного газа. И у человека есть платежки. Завод он приносит эти платежки, стоит в очереди, делает годовой перерасчет. Вне зависимости от того, скажи, меняется скажи, цена или нет. Скажите. 28 пункт положения. Его право споживать. Вас, он это может вы... ну, если он хочет идти, не хочет, не хочет. Не хочет. <связать> <связать> идти. Ну как то Смотрите. То есть не все абоненты, которые там стоят в очереди, это по одному переворочу. Так а чего они более задают, у меня, я... раз... меня, раз... меня, меня работают каждый день, восьмой кабинет, мастера и операторы, принимают параллельно людей, разрушают. Сколько раз вы выходили вот туда, где вы там в очереди и задавались вопросы. Люди добрые, а чего вы тут стоите? Каждый день я туда. И что я у людей разрушаю и разрушаю вон